Сколько часов на день реально работаешь? Uh, обычно 8 часов. 8 часов, еще 8-10 часов обычно среднее вот, время работы. Uh -huh. Ну а вообще, когда человек заболел, что ей делать? Если человек заболел, то ему нужно об этом сообщить. Конечно, лучше всего это правильно сообщить будет. То есть, если вы просто молча остались дома и не вышли на работу, потому что вам плохо, это неправильно, но нужно об этом сообщать обязательно, потому что тоже надеяться на вас, что процессы рабочие должны работать, работа должна идти, поэтому вы должны предупреждать. Я часто э, слышал от наших координаторов, от работодателей, что люди просто не выходят на работу по какой-то причине э, разной, и они об этом не говорят. Я не знаю, особенно жестко, когда такое делают взрослые люди, э, mm -hmm. вот, и Которые так позволяют себе делать. Я считаю, что нужно предупреждать.